Кто это у нас такой лежит? А? Ночка. Не успела я подстилку свежую постелить, она уже улеглась. Остальные еще жуются. Кнопа ест сено, которое на подстилку. Там же вкуснее, чем в кормушке, да? Хотя в кормушке вкусный зеленый рулончик. Ночка, ты уже дрыхнешь, да? Слышали, как храпит корова? Вот Ночка у нас всегда храпит, когда дрыхнет. Принцессы не храпят. Принцессы не храпят. Как она это делает?